Доброе утро! Меня зовут Елена Рудим, я инструктор фитнес-клуба «Спартак Жим». Каждый из нас хочет иметь красивое потянутое тело, и для этого, посвящая себе всего пару минут с утра, вы будете иметь не только привлекательное тело, но и отличное настроение. Сегодня мы поработаем с вами над мышцами живота и пресса. Для начала немного растянемся. Стопы сохраняя в начале своего коврика, руки укладываем под одноименные колени и медленно округлив спину, потянитесь назад сохранив подбородок на грудной клетке. Сделайте небольшой вдох и вместе с выдохом потянитесь макушкой вверх, растягивая линию корпуса, выравнивая спину. Плавно отпустив спину, руки оставляю, оставляем под коленями и медленно позвонок за позвонком опускаемся вниз. Стопу сохраняя на ширине своего бедра, большие пальцы на висках и 4 пальца на затылке. Вместе с выдохом начинаем приподниматься вверх, оторвав лопатки от коврика и плавно возвращаемся вниз. Продолжаем также. Вместе с выдохом приподнимаемся и со вдохом возвращаемся. Снова медленный подъем и такой же спуск. При подъеме отрываем только лопатки. Подбородок направьте в потолок. Еще продолжаем. Плавный подъем и спуск. Повторим еще несколько раз. Выдох и вдох. Еще выдох. И в следующий раз добавляем короткие пружины. Три, два, один. Возвращаемся снова. Три, два, один. Продолжаем работу. Медленный подъем и со вдохом возвращаемся вниз. Еще раз. Три, два, один. И снова каждый счет. Приподнимаясь и возвращаемся. Еще вверх, вниз, вверх. Повторим последний раз. Вверх, сохраняя руки за головой, добавьте пружину вверху. В самой высокой точке короткие пружины еще 6, 5, 4, 3, 2. Задержитесь вверху стоп на несколько секунд. Теперь медленно опускаемся вниз, Тянемся за руками вверх, аккуратно выравнивая обе ноги, растягиваем. И продолжаем работу. Стопу снова сохраняем на ширине своего бедра, руки за головой. Теперь вместе с выдохом мы обеими руками потянемся вперед и вернемся в исходное положение. Продолжаем вверх и возвращаемся. Снова подъем. Будьте внимательны. В следующий раз. Правая нога вверх и левая. Носок направляя в потолок, сохранив колено ровным. Снова. Выдох. И вдох. Наше дыхание не меняется. Также. Вверх и вниз. Еще раз. И в следующий раз короткая пружиное вверху. Три, два, один. Левая нога. Три. Выше приподнимая корпус. Снова удерживаем. Три. Два. Один, последний раз пружина, 3 2 и снова поочередно работа. Правая вверх, выдох, вдох, выдох, вдох. Еще также, выдох, вдох. Еще раз. Это последнее повторение. Внимание. Левая нога вверху стоп, правая вверх и добавляем пружины. Восемь, семь, шесть. 5, еще 4, 3, 2, верхней точки стоп, снова ненадолго задерживаемся в верхнем положении, спокойный вдох и вместе с выдохом потянитесь за руками вверх, сохраняя колени на грудные клетки, аккуратно выравниваем обе ноги и снова растягиваем линию корпуса, тянемся за кончиками пальцев. Работа для нижней части нашего пресса впереди. Руки укладываем под крестец. Наш поясничный отдел плотно касается коврика. Две ноги направляем в потолок, колени слегка смягчаем. Вместе со вдохом опускаем ноги вниз и вместе с выдохом приподнимаем в исходное положение. Приступаем. Вниз и вверх. Снова медленная работа, медленная динамика, контролируя поясничный отдел на коврике. Амплитуду, уровень спуска подбираем самостоятельно. Задача поясницу оставить на коврике. Медленно спуск и возвращаемся. Еще вдох и вместе с выдохом подъем. Два раза повторим. Вниз, последний раз, вдох, снова в нижнем положении пружина. Три, два, один и подъем. Продолжаем. Три, 2, 1, снова, 3, 2, 1. Последняя тройка внизу. 3, 2. Закрепим результат, оставив пружину в нижнем положении. 8, 7, 6. Удерживаем 5, 4, 3, 2. Снова ненадолго задерживаемся. Удерживаем 4. Сильный пресс 3. Совсем немного, два. И вместе с выдохом возвращаемся. Колени подтягивая грудные клетки, ладонь сверху. Покатайтесь правую в левую сторону, разгрузив максимально поясничный отдел позвоночника. Замечательно. Возвращаясь, руки укладываем под колени. И приподняв таз, переходим снова в исходное положение. Округлите спину, подбородок направляя грудные клетки. Медленно и спокойно. Вырастаем за макушкой вверх. Лопатки соединяем между собой, руки уводим назад и аккуратно выравниваем обе ноги, выйдем в обратную планку. Вдох. Аккуратно спускаемся вниз, впереди работа закрепления нашего результата. Опора уходит на основание ладони, приподнимаем правую и левую ногу вперед, прямой угол мы сохраняем в коленях и вместе со вдохом уводим стопы вперед, корпус назад и возвращаемся. Продолжаем. Вдох. И выдох подбородок направьте вперед, вниз, еще вниз и вверх медленно и спокойно. Еще также вниз, теперь только правая нога. Вдох и левая, вниз и подтягивая продолжаем вниз и вверх, вниз три пружины, три, два. Один. Меняем ногу. Три. Два. Один. Еще по разу повторим. Медленно, плавно. Пятка толкая. Последний раз. Три. И снова стопы собираем между собой. Каждый счет. Раз. И к себе. Вдох. Только два. Вниз. Последний раз. Оставляем пружину в дальнем положении. Восемь. Семь. Шесть. Пять. 4, еще, еще, 3, 2, точка, стоп. Последнее усилие, удерживаем положение, еще 4, 3, 2, и плавно опускаем ноги, начиная снизу живота. Мы медленно опускаемся вниз, укладывая руки на одноименные голени и дотягиваемся. Расслабьте шею, округляя спину, медленно приподнимаемся вверх. Большой круг плечами назад, руки вводим назад и снова уходим в обратную планку вместе со вдохом. Возвращаемся в исходное положение. Замечательно. Примите удобное положение на коврике и потянитесь за рукой вверх. Добавьте небольшое скручивание, взгляд, направьте в потолок. Ладонь, голову на плечо, растягивая шею. Хорошо. Опуская руку, поменяйте направление корпуса, взгляд из-под плеча в потолок ладонь и плавно уводим голову в сторону. Чувство растяжения по шейному отделу позвоночника. Ладонь, ладонь. Полностью растягиваем шею. Постарайтесь расслабиться. Плавно опуская обе руки, круговым вращением плечей приподнимаем взгляд, направляя его перед собой. Глубокий вдох. Потяните за кончиком пальцев в самую высокую точку и возвращаемся. Большой круг плечами назад. Замечательно. Я вам желаю хорошего дня, хорошего настроения. Увидимся. До свидания.